в заливе Сан-Франциско, Бэй-Эрия, запрещается продажа газовых water-хитеров с 2027 года, а газовых фернисов с 2029 года. Для Южной Калифорнии рассматривается в том числе такой же поэтапный переход уже в 2027-2028 году. 30% продаваемых водонагревателей и фернисов должны быть с нулевым выбросом. А что это значит? А вот в 2036 году эта цифра должна быть 90%. Это напоминает тот переход, когда Калифорния толкала всех производителей автомобилей на нулевой выброс. То есть Калифорния больше всех продвигает электрические машины и машины с водородным двигателем.